Следующий участник Алина Витухновская, Россия, город Москва. Пожалуйста, Алина. Спасибо. Первое стихотворение называется «Нулевая колония». Умирает поэт, но как в рацио реанимация повторяется стихотворение. Вертится, как пластинка в истерике, в реинкарнации, в коронации нерукотворным безверием. Как Вертинский скрипит в кокаиновом холоде колоколом, глаголом или комом, что в горле империи ты застрянешь двухглавым орлом или ором в той родине Мордоре, в лукоморге на каторге, дорогой Александр Сергеевич. По усам нефть текла, но попала не в черные дыры, что не бездна, конечно, но тоже подобие рта. Я там был, там свое бытие, но отсутствие мира. То есть жизнь заменяет не смерть, но скорее пустота. Отдыхай, декоратор догадок, философ Хайдеггер. Пустота невитальна, и в этом ее красота. Русь давно не сакральна, в ней голем был собран из лего. И имперский конструкт создается в Икее. Чиста всей колонии суть, нулевая игра симулякра. Здесь Иисус стал давно симулякр, да и сам симулян. Не корми имитатора, ибо ты сам имитатор, а потом мародер, опускающий крылья атлант. Это ты. Все последние войны бескрылы, безымянны, безродны, и в свежих могилах лежат анонимные мы, тех, которых ничто не манило защищать псевдородины, вечный бессмысленный ад. Смерть похожа на леденцы. Смерть похожа на леденцы, похожа на черепаху без панциря, на одуванчик в аду, оставшийся без пыльцы. Смерть не имеет рацио, только смерти дано иметь. Жизнь не имеет хватки. В ней невозможно терпеть, вертеть, неважно в каком порядке. Все, что есть, все, что может быть, похоже на тон, на блик. Это скорее попытки жить через русский язык. Это некое НЛП, почти пленение нуля. Попытка видеть, а не смотреть голого короля. Это метафора, как пароль для мира, где все обман. Лучистая майя, голый король, неких неправ гарант. Только не быть абсолют, предел, понятий, слов, тождество, бездна, в которую ты глядел, то самое ничего. Так Ащеева смерть в себе, то с иглою яйцо, колокол, что звонит по тебе, сказка с плохим концом. Место, с которого разглядеть, после проще, чем до. То, что жизнь похожа на смерть, и более ни на что. И последняя – Катынь. Россия вышептывала за могильное, устами пустот кореглазых закатов, но накатывала Катынью основательно тошнота то. И шатунел самолет мотылик, смерть расстелила дорогу скатерть. Как говорят, не мытьем, так катаньем Польшу размазывает Катынью. Шла история на костыликах политического нокауте. Облака плывут над Катынью, окровавленные облака то. Станет некой константой Канта, астра истерикою застынет. И кровавым пятном на карте ясность кармическая Катыни. В католическом нафталине все они в страшных висят кафтанах, кавкианских авиалиний. Станет каждый полет леталем. В черных ящиках левитаном, неразборчивая кранты нам, кто-то выкрикнул от винта, но безответной осталась тайной то падение под Катынью. Спасибо. Спасибо. Алина Витухновская,